Информация для тех, кто борется со стуком рулевой колонки. Если уже ничего не помогает, то ситуация следующая. Снимаете руль, откручиваете два болта под шестигранник, вот здесь вот с боков, откручиваете карданчик. Вот он, вот этот карданчик. И вытаскиваете рулевую колонку. Собственно, что мы тут видим? Когда мы вращаем рулем, получается вот так вот. Сейчас я закреплю посильнее. Опа. И вот этот бесячий, просто невыносимо бесячий звук происходит из-за того, что ослабла пружинка между вот этими полусферами. Вот. Тут моя предыдущая рулевая колонка, я поставил пружину с ТНВД, если мне не изменяет память. Ну, в общем, любая другая пружина, которая более сильная, более, скажем так, усиленная. Меняется, в принципе, ну, двумя руками будет сложно, надо хотя бы 4 руки. Вот, будет полегче. И все, вставляете обратно, и больше вас это не будет беспокоить в тот момент. А звук вообще бесячий, особенно на скорости, когда едешь. Ты прям, уф.